Прум, тарам, вопилки, пом-пом-пом-пом. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да-да-да. Но хотя там и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумилки, пыхтелки и сопилки, сочиняю я неплохо иногда. Да. Хорошо живет на свете Винни-Пух. Оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет. А ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да. Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пум. Пум-пу-пум-пурум-пум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум. Это же неспроста. Как хорошо, что я догадался подарить тебе как раз такой подходящий горшочек. В который можно положить такой подходящий шарик. Приятно другу подарить горшочек. Нет, шарик. В день нет, рождения. И я. И я. И а того же мнения. Ура! Хвост нашелся. Сова нашла хвост. Какой хвост? Хвост? А, это что такое? Это значит, я подарила хвост? Какое совпадение! Нашелся к шарику горшок! А хвост ко дню рождения! Я того же мнения!